Здравствуйте, дорогие невесты! С вами я, Виктория Савицкая, руководитель студии Angel Flowers. И сегодня я бы хотела вам представить свой новый видеоблог Энциклопедия свадебного оформления. Сегодня мы, я хотела бы с вами поговорить о том, как правильно выбрать флориста и как подготовиться к первой встрече. Итак, если вы уже определились с флористом, который вам нравится или который вам порекомендовала ваша подруга, вы можете смело звонить и назначать первую встречу. Для первой встречи вам необходимо иметь при себе фотографии платья нарядов жениха, а также какие-то картинки, которые бы вам очень нравятся по цветовой гамме, по стилистике, которые вы могли бы показать флористу, и чтобы флорист вам смог сделать правильное предложение, да, понять вас. Если же у вас нету, допустим, вас, ну вы, нет у вас рекомендаций, да, вы не знаете, какого флориста вы бы хотели видеть, вы можете обратиться в всемирную сеть. Сейчас очень большой выбор компаний различных. И посмотреть те работы, которые близки вам по духу. Заходите в раздел работы и смотрите комплексное оформление. В комплексных оформлениях вы можете отследить картинку от свадебного букета до оформления зала, свадебного торта, возможно, номера молодых. После этого также назначаете встречу с флористом и воочию уже вживую общаетесь, смотрите портфолио работ. Если вы понимаете, что работы вам нравятся и человек вам приятен в общении, то есть это ваш человек, ваш флорист. Вы можете смело заключать с ним договор и дальше продолжать работу. И хотела бы также дать вам заметку, не выбирайте флориста по цене, потому что нормальный компетентный флорист всегда найдет золотую серединку и для вас, и для себя, чтобы и на этом не пострадала и картинка, да, и, и ваш бюджет не трещал. Поэтому лучше выбирайте человека по духу, по работам. То есть хуже того, что есть в портфолио, человеком сделать абсолютно не может. Иначе это либо не его работы, либо он без опыта работает. Вот. Поэтому для того, чтобы облегчить вашу встречу, первую повторюсь, да, вам необходимо иметь для себя информацию о нарядах, о том, какие вам нравятся картинки, допустим, там букетов, какие-то цветы. Возможно, у вас уже есть список любимых цветов или вообще которые цветы вы ну, не хотели бы видеть на своем торжестве. То есть эти все нюансы всегда проговаривайте на первой встрече. На первой встрече вы также можете узнать, как работает флорист, какая у него команда, сколько времени он работает на площадке и поговорить о ценовом диапазоне. На сегодня мой месседж закончен. Подписывайтесь на наш канал, оставайтесь с нами. До новых встреч!